Всем привет, дорогие друзья! Хочу вам показать топ новые темы для вашего хайпера. Ставьте лайк э, наши нашей темы. Заходим. Так, дорогие друзья, человечек э, нажимаем темы. Давайте вам первую тему. Покажу, называется App э, 26 Cam э, или, или как. Применяем тему, но тема понравится, 25-70 мегабайт, то есть много, дорогие, но нет, не так же. Некоторые темы 30 мегабайт, там много того, но это ну, там много, там 30-40, там ну, много, 50-52, ну это ну, мало занимает мегабайт, называется просто-напросто. Пиши в поиску app эм, 26 кам. такая вот тема, если любите айфоны, тоже понравится. У кого есть айфон, дорогие друзья. Так, видим уже иконки. Вот iOS 26, дорогие друзья, на рабочем столе. И обои сильные, Вот iOS, дорогие друзья, 26 или как. Видим виджет часов огромный на рабочем столе. И дня календаря. Но э, виджет погоды нету. Ну что по кастомизации наших настроек? Да, на заходим в настройки. Видим... Кастомизация настроек стала измененной, немножко на iPhone напоминает. Но стиль настроек измененный, дорогие, тут перерисован и интересно измененные, измененные лайк like, тоже. Так, дорогие, выходим. Что по кастомизации столько удобнений? Столько уведомлений, уведомлений стало измененной. Вот, напоминается, от а я 26 или как, или нет. Ну и такие вот иконки, тоже, Wi-Fi, значки фонарика где-то, регулировка э, звука, блютуза, яркости, режим полета и так далее. И там с синим голубым цветом измененные значки. Второе только Тема заходим? Давайте, ну, значки вот это iOS 26 стильные, прорисованные. И обои тоже. Такие цвета. Так, давайте мы вторую тему посмотрим. Вторая тема. Называется, дорогие друзья, э, Fluent. Или как, дорогие друзья? Э, Fluent. Применяем, э, дорогие друзья. Занимает эта тема 16,5 мегабайт. 16,5 мегабайт. Смотрим, кастомизацию нашей рабочего стола, видим. Но, дорогие друзья, что-то, ну, дойдем снова в настройки, видим что-то обои не поменялись, дорогие друзья. Но э, видно, дорогие, ну подождите. То что-то, ну давайте мы еще применим, дорогие друзья. Вы Affluent э, 16 мегабайт, то, что вы знали? так, можете скачивать, пробовать, и, дорогие друзья, вам понравится. Ну да ладно, ну обои что-то не поменялись, ну да ладно. Так, видим значки э, на рабочем столе, от Windows видим. Видим такие, дорогие подожди. Видит от Windows тоже. дорогие друзья, обои уже стали... Но виджет видим, дорогие друзья, от Windows. Но и обои от Windows измененные тоже. Обои нет, только значки измененные. Обои стандартные. Но и значки измененные при... Так, значки такие от Windows измененные, при пририсованные. Ну и так дальше. Виджет то здесь Bluetooth, музыки и фонарика, и дня, календаря и часового, и дальше нету. Так, что по кастомизации наших настроек. Заходим в настройки, видим, кастомизация настроек стандартная. Ну ничего не сменил, стандартный, обычный вид настроек. Что по кастомизации, только для лень. Шторка в доме стала измененной. Дорогие друзья, видим Wi-Fi, фонарика, звук, э, звука, ну, звука, переключателя, блютуза, яркости, э, режим полета, все измененные. И качелька яркости, ну, стандартные. Видим, и, и у нас измененный еще виджет, измененный. Дорогие друзья, лайк тоже ставьте, дорогие. Ну, не виджет, а статус бар измененный, дорогие друзья, хочу сказать. Ладно. Вторая тема. Ну и Третья тема будет называться у нас, дорогие друзья, человечек, я хочу напомнить. Тема, дорогие друзья. Так, а ну э, будет она называться Simple. Третье. Тр... так, дорогие друзья. Три, пять э, мегабайт. Применяем тему. Надо тему уже тестировать, дорогие друзья. Видим, так, 3 пять мегабайт, это мало. Дорогие Simple, и вам понравится. Такая вот G... Так, видим, дорогие друзья, выходим на рабочий э, стол. Видим, дорогие друзья, иконки такие вот стали интересные, стильные и так дальше. Для Hyperus тоже будет топ и так дальше, дорогие друзья. видят и видим обои черного цвета. На рабочего столе, ну, обои черного цвета стали, дарк или как. Видит часов, но погоды нет, и дня. Дорогие друзья, видите часов и дня календарь. Дарья, но обои черные. Не видим такие стильные, интересные, цветные иконки. На рабочей измененный. лайк тоже то кастомизации что так настроек дорогие сначала лепите лайк так видим кастомизации ходим настройки кастомизации кастомизации Настройка э, настроек стала стандартной. стандартный но видим стиль настроек стан стандартный Стоп кастомизации, что шторки удомления. видим, дорогие друзья, так, шторка удомления стала измененные, дорогие что-то стали невидимые, там где-то Wi-Fi, фонарик, звук, Bluetooth. Режим політу, яркості, то є стандартний. Ну і статус бар ізмен... Так, дорогі друзі, статус бар змінений. Так, дорогі друзі, отакі от, от топ-3 теми. Якщо вам подобається ця рубрика, ви ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, дорогі друзі, і я вам зроблю ще таку рубрику. топ таких тем, дорогие друзья, в 2025 году и до 2026 года топовые темы только для вас, такая же рубрика для HyperS, оболочку для ваших сами, э, разными покуп можете применять и делать стильные и так дальше, свои рабочие столы, ладно, дорогие друзья, всем, дорогие друзья, чао и увидимся в новых видеороликах, также подписывайтесь на мой YouTube канал и всем чао. Увидимся в новых видеороликах или видео. Только лайк, подписывайтесь на мой YouTube канал и... Всем, под, под, дорогие друзья, чао, увидимся.